Почему? Попробуй чуть-чуть. Гарик, ну не столько же. Нормально. Лёг, братан. Ты хочешь, чтобы я сейчас на видео съел васаби? А, чё? Ладно, так, запить, если что, Мне есть. 5 сотен Лёха, а ты чем запивать будешь, на? Я не... Мне 5 сотен разменяют. Яшка. Лёха, ты чем запивать? Это что за Яшка? Гарик. Да. 5 сотен разменяют. Ща. 5 сотен разменяют. Говорит. Мужчина. Мальчик. Ща. Домой. Девочки, еще золотые скоро потеряли. Чего? Девочка назвал. Чё, Гарик, давай с нами. Что это такое вообще? Я не знаю, что это. Это горчица, короче, очень острая. Серьезно? Жестокая, да. Чё? Жестокая горчица. Дай Че, понюхать. давай. Сейчас, Подожди. я намажу. Дай Ярик понюхать. Я не понял. Сейчас. А к чему их действия будет? Ты дурак? Ребят. Ты куда ее кинул? Я убегаю, он же огребать будет.